Вот, дорогие друзья, можете видеть, как купол выглядит сверху. Вот эту сторону мы обработали гидрофобным средством. Как сейчас можете заметить, она не принимает воду теперь. А вот эта сторона, мы ее как раз не обрабатывали. И она впитывает воду. Соответственно, нужно будет нанести гидрофоб на весь дом, чтобы прожить зиму.